Так, приехали. Как? Актюбе-молл, кажется, сейчас называется это, да? Ой, бывшая Алатау, сейчас Актюбе-молл. Посмотрите, сколько машин. Вот здесь идет детский парк у нас есть. Джунгли-парк есть, и, соответственно, ну куда уже? Несколько дней родителям своих детей, наверное, они там уже, вот точно, видите, самый с детьми крутой идут. по западному региону. И вон впереди с детьми идут. Получается, все ведут своих деток на выгул погулять. Потому что сегодня 4 уже января, 4-й день Нового года. Уже мы все устали, но завтра на работу, но идти на работу что-то мне не хочется. И устали отдыхать, но и... Так, я отключаюсь, потому что нам сейчас через QR надо будет проходить. У нас здесь же, сами знаете. Напишите, кстати, у вас через QR заходит? У нас через QR. Сегодня нет? Нет, а QR везде был же раньше всегда. Можно еще. Можно что, без этого проходить, да? Вон они сидят. Нет, ну мы тот раз приходили, через QR проходили. А сегодня уже все, да? Завтрашнего дня будет обязательно. А завтрашнего дня, да, в будние дни даже, только зеленые будут проходить, синие не будут проходить, правильно? Вроде так. Или выходные. Я не... В общем, Колготки Кириет, хотела колготки, смотрите. Вот давай пойдем посмотрим, одну вещь посмотрю, мне понравились. Я их носила, пока они не знаю. А вот здесь, а это, наверное, детские, да? А, это детские. Ой, начали здесь магазины открывать в этом году, да? Бьюти-шоп. Ох, Да, пошли косметика по этому. по назначению. Целевому, да. Мы сегодня не пришли выбирать. Что мы пришли выбирать? Ну, камин хотим посмотреть. Мы хотим камин посмотреть. Плюс к этому я смотрю блогеров. Давай один кружочек. Просто посмотрим, какие здесь эти. Просто посмотрим, какие тут. Мы не будем даже заходить. Просто посмотрим название, как говорится, да. Есть одни блогеры, актюбинские наши немцы, которые живут в Германии. Они снимают свою жизнь в Германии. К сожалению, забыла, как же он называется. Боже мой. Я потом в каком-нибудь еще видео обязательно сделаю ссылку. Мне хочется прорекламировать их канал. Сейчас просто я иду и не могу этот. Может быть, даже здесь напишу, если что, если не забуду. Или же в описании скину. В общем-то, там они выбирали камин. Я давно сама хочу камин. Но сейчас... ну вот видишь, все. А ты говоришь, переживаешь. Все на этом, пошли. А там закрытая. Да. Еще не обжили здесь, видишь? В общем-то, мы тоже хотим камин, давно хотим. Электрический камин хотим. Я как-то думала, встроенный. Какое платьишко красивое. Красавое. Новый год кончился. Ботинки какие классные. Пошли к лифту. Пошли к лифту. Все с детьми туда идут, да, в этот парк. Какой красивый. Камины интересуют. Какие? Классика или современные? Какой цвет? Нам белым. Ну, я имею в виду. Это вот с обрамлением, да? Вот это да, с обрамлением. Это электрический, я так понимаю, да? Он как трест? Как Да, трест, да? да. Трест там. вроде. Трескается, горит, Да, светится. Да. Да, еще какой есть? Еще. Современный есть. Вот этот варенье подключили. Да? А вон какой. Ой, какой хорошенький. Компактный такой, да? Ну, в плане размеров они одинаковые, которые вы сейчас смотрели. Да? Единственное, за счет то там фигурная идет столешница, а здесь более квадратные такие. То есть разные модельки.
Оно Ну, один. это похож на ваш шкаф, кстати. На тот шкаф. Да. А? Наоми там гостиная, это к нему, да. У нас вообще камины все идут. У нас есть гостиные, Ну, с наборами, и к да? этим гостиным идут камины. Но этот камин у вас стоит 400. 99. А тут 480. Разница. Там 300 что-то такое было. Там же за наличку. Тут Ну мы и так за наличку. А с чего вы взяли, что мы не за наличку? Там цена написана за наличку. Я объясню почему. Потому что многие покупатели приходят и говорят, в рассрочку. Вот цена стоит в рассрочку. За наличку мы пересчитываем цены. Да? 30% будет 349. Вот это, да? Да. Давай сфоткаем. Он один единственный. Много остался. слов сказано. Тут тоже самое. А он там трескается? Треск дров, да. Тоже. Смотрите, зачеркнутая цифра. Это первая цена, от которой делается скидка. Если вы берете в рассрочку, то от этой цены делается А зачем вы скидка. тогда зачеркнули? Что-то странно как-то все это. Странные какие-то эти, знаете, то так, или нам в лицо смотрят. Не, вы не подумайте, что я хочу поругаться. Мне просто непонятно вот это всякие зачеркнутые, перечеркнутые, от какой суммы они отнимают, что-то это все. Нету накладной, это элегантно. Тут совсем по-другому чуть-чуть. Уже жена не на труда, уже жуку. А это почем? 480. Тоже минус 30. Да, за наличку. 336. Это сегодня какой у нас? 4 января. 6 через 2 дня, да? Все купили. И тут все, и мальчики вам покажут. Все, хорошо. Все, спасибо, за Спасибо покупку. вам. До свидания. До свидания. Спасибо. Стрессоустойчивая продавщица оказалась. Стрессоустойчивая продавщица оказалась. Какие разные приходы. Разные тети приходят вот такие. Возникают. Так, ты знаешь, пошли там, где я это смотрела. Нет, не... Да, этот, не Евромебель. Помнишь, не здесь, кажется, следующий этаж мы смотрели, помнишь? Много всяких этих консолей. Мембаяга консоли хочу. А слушай, а здесь были мы? Что-то здесь новое. Пошли посмотрим. А, это веговские что-то открыли. Пошли посмотрим, а потом еще на 4-й сходим. Скидка. Ну, скидку за наличные сделали, но не знаю. Могли бы и пощедрее быть. Ну ладно. Я снимаю. Так. А здесь неинтересно, да? Вот прям неинтересно. Бывает же? Пошли, ладно, на 4-й. А здесь лестница нет? Кстати, лестницы нет такой странной. Этот, да? Торговый этот. Здесь лестницы нет, надо только на этом, на лифте. Ну, мне кажется, это даже по пожаробезопасности, это как-то опасянски, да? А нет. Лифт. Пошли, этот работает, эскалатор. А тут раз не было лифта. Ой, этого. Лестниц не было. А вот сейчас опять сделали. Какое эхо. Все, мы сейчас здесь тогда пойдем. Все заработало. Да. Я, знаешь, я не люблю эти. Ну, там дети вон детские. Кушают, сидят. Как всегда. Фастфуд этот везде. Хопа. И мы пришли на самую разборку. Очень приятно, когда тебя встречают разборкой. Ты же здесь, да, какую-то это смотрела? Нет, не здесь. Помнишь, не здесь? Это вообще-то не очень хорошо, когда здесь стоит этот. Где-то вот в этом углу, что ли? В каком углу? Где-то в этом, что ли, углу или в другом? Вот здесь. Да-да. А вот это зеркало, которое я... Пошли, я тебе покажу зеркало, которое я думала Дарье подходит. Но теперь у нее же это... Оно теперь не подойдет, да. А я вот про него же думала. А если его отдельно поставить?
Вон то зе- Ну, где отдельно? Ну, возле. Вот, я Возле хотела, комода. чтобы у Дарьи было вот такое вот зеркало. Вот, видите, девчачье. Какое красивое зеркальце, да? Видите, девчачье прям. Нет, теперь буду я над комодом покупать. Ну, теперь у тебя получается над комодом, круглое. да. Надо было показать в итоге, что мы купили. Ну, мы в итоге покажем это где? Дома. Мы тут, какой камин мы выбрали, покажем вам уже в доме, когда будет стоять. Когда мы его зажгем, там дрова затрещат, правильно же? Звуки, да? Да, там кое-кто бар наполнит нам. Нашими любимыми напитками. Да, а мы любим сок, компот, чай разных видов. Да. Сейчас вот январь-февраль здесь вообще начнется мертвый сезон. Они сейчас вон скидки какие делают, да? А сейчас, да, Стоил он сколько? 400 с чем-то? да. За 350? Да, почти на 100 тысяч, прикинь, дешевле. Представь, какая скидка бешеная. Пошли на этом спустимся. А там что? О, почти, у меня же консоль здесь стоит. Мы купили, главное, консоль и собрались уходить. Вообще молодцы. Я купила, ребята, консоль. Моим консолям нет конца, называется. Каждый угол консолью закрыть хочу. Так, консоль заберем. У нас ни одной консоли. А Да нам, мы- знаешь, ко куда мне надо? в кинотеатр нужна консоль. Нам знаешь, купила. куда нам надо? Этот стоит? И вот мы завершаем это видео, когда уже камин у нас дома. Какая красота, смотрите. Видео было снято, как вы поняли, уже в те злополучные дни. А сейчас уже, слышите, да? Горит. Классно, уютно так. Так, еще у нас тут такое происходит в баре, пока ничего не происходит. А здесь уже кое-что происходит. Угу, прям классно. Можно так сидеть и смотреть на него, да? Классно. И звук, и свет, и все, как говорится.